с организации, которой мы гордимся, и о которой знают все. Уважаемые коллеги, воспитание подрастающего поколения — это процесс, который должен опираться на воодушевляющую, перспективную идею. Важной задачей является вовлечение ученика в деятельность, совершенствующую его личность, инициирующее в нем силы, побуждающие к саморазвитию и самосовершенствованию. Все это возможно только при условии, что ребенок не обособлен, а находится в большом, дружном, творческом коллективе, способном вывести его на новые уровни развития, роста и совершенствования. Таким объединяющим фактором в нашей школе стала детско-юношеская организация «Республика мечта». Идея создания этой организации принадлежит учителю химии нашей школы и комплекса Андрею Вячеславовичу Елькину. Свой путь Республика Мечта начала в 2002 году с одного класса, классным руководителем которого и был Андрей Вячеславович. При поддержке администрации школы постепенно границы республики стали расширяться. И через пять лет организация уже насчитывала 10 классов среднего звена. На сегодняшний день в состав республики «Мечта» входит 18 классов основной школы и 11 классов филиала, насчитывая 672 гражданина Республики Мечта. В мечту мы принимаем всех, ведь каждый ребенок – это личность. О чем мечтают современные дети? По большому счету, вырасти и состояться в жизни, реализовать себя в интересующей их области деятельности. И наша детская организация предоставляет возможность каждому ребенку определить эту область деятельности – Идея мечты исходит из постулата, что человек обладает огромнейшим потенциалом нереализованных возможностей. Она предусматривает новые, более эффективные подходы к формированию личности ребенка и опирается на современные философские и психологические теории. Путь мечты – это шанс стать новым человеком, способным быть сильным и творческим, а став истинным патриотом, принести как можно больше пользы обществу в будущем. Республика Мечта – это территория без границ. За годы ее существования утвердились в ней свои законы и традиции. Закрепили свои атрибуты и символы. У граждан мечты есть свой президент, гимн, герб и флаг. Галстуки гражданина мечты имеют цвет государственного флага Украины – а девиз детской организации – мечта окрыляет, мечта зовет, мечта помогает идти вперед. Каждый класс – это город мечты, который имеет свое название, девиз и своего мэра. В фойе нашей школы расположена яркая карта республики «Мечта», на которой отмечены все ее города – в структуре ученического самоуправления республики реализуются лидерские качества детей. Формирование активов классных коллективов происходит демократическим путем. И, как показывает нам практика, дети, дети доверяют самым активным учащимся, учащимся классных коллективов. Основным направлением деятельности детской организации, основное направление ⁇ экологическое. В 2005 году начат выпуск журнала Вестник мечты, главным редактором которой был и остается Елькин Андрей Вячеславович. Одной из главных целей Вестника мечты является продвижение и информационная поддержка конструктивных проектов в области экологии, экологического воспитания и развития подрастающего поколения. Среди важных тем журнала Новости экологии проблемы экологического воспитания и образования, международные, национальные и экологические проекты, проекты в Запорожье. Философия детской и юношеской организации «Республика мечта», с которой позиционирует журнал, предусматривает инновационное решение проблем охраны природы, учитывающие социальные и психологические законы современного общества. Журнал «Вестник мечты» – призер областных и межрегиональных выставок. Награжден дипломами, кубками и признан лучшим школьным журналом. На сайте школы создан портал школьной прессы, которым освещается вся школьная жизнь нашей школы. Каждый класс ежемесячно выпускает электронные газеты, в которых одной из главных тем является экологическое воспитание. Каждый учащийся ЗУВК номер 19 имеет возможность для самосовершенствования, самореализации, потому что деятельность республики ⁇ это настоящая насыщенная школьная жизнь. Самоуправление, школьный театр, музей истории школы, боевой славы, кружки, факультативы, спортивные секции, экологические марафоны, туристические слеты можно перечислять еще количество мероприятий, которые мы проводим. Страна мечты, которую мы создаем своими делами и достижениями, доказывает, что мы на правильном пути. Мы верим, мир прекрасным станет вновь. Не будет места злу и пустоте. Так зажигай в сердцах людских любовь. И главное, иди к своей мечте. мире новый век. Украине нужен новый человек. Бодрый духом, полный свежих сил, чтобы жизнью интересную он жил. Чтоб с мечтою он не знал преград, чтоб за добрые дела не требовал наград. И мы хотим стать такими людьми! Мы зовемся республикой, наше имя – мечта добрых дел горизонты нам открыты всегда. И от имени республики мечта для гостей представим наши города. От башни, классный, пятый элемент, кристалл, дружный, бригантина, гольфстрим, знатоки, цветочный, скифы, звездный, солнечный. А все вместе мы дружная семья Республика Мечта! Дверь открывает перед нами знания и мудрость страна самыми прекрасными днями. Станет нам намного лет она. Радостно учиться нам и весело. В каждом классе есть у нас друзья. Праздники и будни будем вместе мы. Без мечты нам жить никак нельзя. Здесь все весело живут, там рисуют, там поют. Здесь читают и считают, там дорожки подлетают. Мы в ладу живем с природой и в любое время года охраняем, бережем мы природу день за днем. Мы аллею заложили из деревьев а чистые просторы каждый охранять готов. Как же весело у нас, мы идем из класса в класс. Мечта будет мир открытий, мир путешествия ведет. Здесь каждый будет знаменитый, идея для себя найдет. Школьный учитель. Я знаю, всем привычны эти слова. Хоть в работе конца нет и края. Рядом с нами учителя. Приключением, ребята, наша жизнь всегда богата. Путешествовать мы любим и, конечно, не забудем. Умаль, Крым, Днепропетровск, Киев и Новомосковск. Скажем, мы вам по секрету. Издаем свои газеты. Запускаем в интернет. Вот и все. Секретов нет. Любим мы учиться, петь и танцевать. В общем, нам в республике некогда скучать. Мы мечтатели, решители. Единодушные, смелые, правдивые, умелые, благородные, любопытные, искренние, красивые, аккуратные. Миролюбивый. Единый. Честный. Талантливый. Активный. Народ! Наш девиз. Миша, приляй, Миша, зовет, Миша, помогает и